Привет, это канал Мосалим. Сегодня у нас в работе Шкода Октавия. И мы будем доделывать шумоизоляцию. Терпения не хватило. И вот не доделали до конца. Сейчас мы это будем все исправлять. По штатной шумоизоляции мы видим вот в крыле кусок. В одном, в другом. И небольшие фрагменты вот на арках. Больше ничего нет. Обязательно нужно добавлять, потому что арки — это основной источник шума. Тем более сейчас, когда все ездят на летней резине, более жесткой, которая более широкая бывает, соответственно, шумит она сильнее зимней. Сейчас все обезжирим, обработаем и приступим к поклейке. Проклеили шумоизоляцию в Шкоде. Все заклеено, 2 слоя. Остается только собрать. Завершили сборку Шкоды. Все на месте, без зазоров, щелей и без всяких там поломок. Спасибо, что смотрели. Оставляйте комментарии, подписывайтесь. Пока.